Вот, рядом с ним, что это? Это лошарик. Знакомое название? Сверхсекретная русская подлодка. Точнее и не скажешь, мистер. Авиаразведка засекла ее возле острова Святого Матфея около часа назад. В этот квадрат ее доставил Белгород, самая опасная подлодка русского флота. Моя вторая миссия в том, чтобы засечь этого монстра и припугнуть его. А лошарик — это намек на то, что Белгород где-то рядом. У вас есть люди на острове, так? Вот откуда координаты. Вы поможете? Мистер, решили подразнить медведя? О, вы удачно занырнули. Я бы поговорил с дайв-мастером, сэр. Отведите нашего гостя к Пилсу в каюту. Есть, сэр. Сюда, сэр.